Доброго времени суток, канал Таро Ведающий, меня зовут Елена. Общий расклад, 3 варианта. Ветер перемен, что принесет с собой, что точно изменится в жизни. Выбираем по цифре или по колоде, совет, оракул, ангелов и предков и сигнификация. Первый, второй, третий варианты. Я начинаю с первого. Ветер перемен, что принесет с собой, что точно изменится в вашей жизни. Вы на данный момент. Королева жезлов. Колесо фортуны. Фортуна вращается, способствуя вам дальнейшему развитию, преодолению конкуренции, раздоров, конфликтов. Есть определенные вопросы во взаимодействии, поэтому вы решите. Дальнейшее ваше продвижение и взаимодействие уйдут на нет, и, естественно, фортуна благоприятна, поспособствует положительному решению в данном вопросе. Если у вас были недоброжелатели, которые вам ставили палки в колеса, то госпожа Фортуна сделает так. Обстоятельства, ситуация, помощь. Но вы уберете. Или высшие силы поспособствуют, чтобы вы не имели препятствий для дальнейшего своего продвижения. Что принесет с собой ветер перемен? Вы выйдете с иллюзией в отношении, закончится период, закончится ситуация, вы выйдете с иллюзией в отношении императора. Начальник, руководитель, коллега старше вас или по статусу выше. Но у вас окончание. Данная ситуация ограничивала, не давала вам возможности и не давала положительного результата во взаимодействии и во взаимодействии и в своем продвижении, в действии, в реализации. То есть та ситуация, которая происходила, мы видели сигнификацию, я вижу то, что в отношении какого императора вы были в иллюзиях, но и сами себя закрыли ментально в отношении, сделав выводы и приняв для себя иллюзорное представление за правильное в отношении данного человека. Но данная ситуация, благодаря высшим силам, разрешилась, проработав данную ситуацию, вы вышли с ограничений и с иллюзий. И вы наполнились. Вы взаимодействие между своими друзьями, родными, близкими, встречи, не взаимодействие с данным человеком, о котором у вас было иллюзорное представление. Вы его, возможно,
ну, я вижу негативные эмоции, негативная ситуация, негативные эмоции. У вас было общение с данным человеком, но взаимодействие с ним приводило вас в ограничения и в иллюзии. И в состояние бездействия. Не было наполнения, ощущения радости, света, тепла, взаимодействия, которое приносит положительные эмоции. А с данным человеком у вас не было. И взаимодействие с этим человеком окончилось, потому что вы вышли с иллюзий в отношении него. И все поменялось. Все поменялось абсолютно в положительную сторону. Вы наполнились, вы взаимодействие с партнером, вы вышли с ограничений. Вы вышли с ограничений, вы сделали переход. Вы наполнились, вы ощутили ту самодостаточность и те ресурсы, которые у вас и были. Но вы почему-то, охота сказать, молились, да? Но считали себя недостаточно или менее реализованной, сравнивая с возможностями и достижениями данного человека. Но это не так. И самое основное благо в этой ситуации то, что ветер перемен что принесет с собой? А он принесет возможности вам стать самодостаточной, уверенной в себе для дальнейшего продвижения в положительные эмоции, в наполнение. То, что вы сами понимаете, что вы сами творец своей жизни, кузнец своего счастья. И в вашу жизнь придет то счастье, радость и наполнение. Но только вы сами можете это сделать, не ставя выше, превыше себя кого-то. Находясь в данной ситуации, что точно изменится в вашей жизни? Находясь в данной ситуации, в ограничениях, в иллюзиях, в одиночестве, вы искупили, прошли какой-то урок и решили свою задачу, которую высшие силы послали вам для перехода на новый этап вашего развития. Вы должны были бороться, отстаивать, выйти с тех иллюзий, в которых вы находились. В отношении партнера, который был в вашей жизни, или... Но партнер не только в любовных взаимоотношениях, но и коллег по работе, начальник, потому что император статусный человек. Но скажу так, что вот эта проработка, здесь одиночество не отшельник, приобретение мудрости, знаний, проработка, отстаивание, борьба за те цели, к которым вы стремитесь, достигая тех планов, которые вы хотите достичь в своей жизни, двигаясь в направлении реализации, выходя с состояния повешенного, состояния жертвы, потому что вы были закрытых, ограничены в возможностях, и вы сами туда себя загнали. Ментал
негативные эмоции, которые вам давало именно общение с данным человеком. Но вы встретите партнера. Да, вы встретите партнера, который даст вам тот праздник в жизни, который и даст вам наполнение, положительные эмоции и исцеление после пройденного жизненного опыта. Задачи, которую поставили перед вами высшие силы, пройдя взаимодействие с предыдущим партнером. Вы должны понимать, что вы настолько ресурсные, и плюс колесо фортуны вращается благоприятно, взаимодействуя и давая вам возможности ваша энергия бесконечная, наполненность, сила, ресурсность, самодостаточность и то, что происходило в вашей жизни, пройдя дополнительные уроки и решая определенные задачи, которые возникают на вашем жизненном пути, вы должны бороться и отстаивать, двигаться и реализовывать. Но, потому что двойка мечей другая карта, но здесь именно, несмотря на то, в каких обстоятельствах, какой бы ситуации вы ни находились, преодолевайте соперничество, даже если это ваши мысли. Вы должны выходить с данного состояния самостоятельно и трансформировать, обучаться, познавать дополнительную информацию, не висеть в жертве, завися от кого-то или от каких-то обстоятельств, или от мыслей, о негативных мыслей, которые вас могут ввести в депрессивное состояние. И это все то, что я перечислила, это проработка. Вы на данный момент достаточно проработанный человек, но если возникают обстоятельства, если возникают мысли, то это говорит о том, что есть еще моменты, но это не катастрофично. Высшие силы дают вам возможности перехода. Закончился определенный этап вашей жизни, прогресс, достижения, новые пути, новые двери, которые открываются для вас. Потому что вы прошли то, что вам следовало. И ветер перемен принесет с собой в вашу жизнь понимание того, что фортуна способствует вашему дальнейшему продвижению, вашим проработкам, дает вам нового партнера, с которым вы сможете построить, ощутить тот жизненный праздник, счастье, радость, наполнение от взаимодействия, от общения, а не нахождение в иллюзиях и в ограничениях, потому что это император. Нет, абсолютно. Император-манипулятор, диктатор, эгоист, себялюбив. Человек, который, да, он амбициозен, да, он в статусе, но психологически он абсолютно нездоровый человек, потому что
Не все, я не говорю обо всех, но то, что вы находились сами в таком психологическом состоянии, именно ментально закрыв себя и не имея возможности выходить в наполнение, в счастье, радость, ну, это говорит только о том, и находясь в иллюзиях, это говорит о полном подчинении вашем данному человеку. Поэтому вам ветер перемен приносит с собой нового партнера, который выведет вас в состояние жертвы в праздник, счастье, радость и наполненность. Что изменится в вашей жизни? Вы почувствуете ту свою ресурсность, плюс колесо фортуны будет вращаться, способствуя вашему развитию, способствуя переходу на новый этап. Вам открываются новые двери, в вашу жизнь входят новые перемены. Совет от оракула ангелов предков. Найди время для размышлений. Отпусти былое и отдохни. Двигайся в новом направлении. Отпусти былое и отдохни. Время найди для размышлений и двигайся в новом направлении. Это абсолютно ваша ситуация. Вот и вам дали такой совет, прекрасный совет. Спасибо первому варианту. Смотрим второй вариант. Ветер перемен, что принесет с собой, что точно изменится в вашей жизни. Кто вы? Вы самодостаточны и понимаете, что вы настолько ресурсны, вы сами можете исполнить свои желания, мечты и желания. Вы боретесь, отстаиваете, противостоите, идете к своим целям, прорабатывая ситуации, планы, решая вопросы. Вы мастер своего дела, вы работаете. Работаете над собой, работаете в профессиональной сфере, развиваясь, обучаясь, взаимодействуя. И это дает вам возможности наполняться от результатов вашей работы, имея возможности исполнить мечты, желания не только свои, но и своих родных и близких, своей семьи, детей. Это наполняет вас, и это результат ваших действий, вашего правильного подхода. Вы реализованный человек, самодостаточный, ресурсный, и вы понимаете, что кроме вас, но не только то, что кроме вас никто не даст вам гарантии в отношении получения результатов, но и то, что вы должны отстаивать ваши приоритеты. Планы, которые вы разработали, или цели, которые вы ставите перед собой, это то, к чему вы стремитесь, и вы не должны сворачивать с данного пути. В борьбе сложно, в противостоянии еще сложнее. Потому что ты противостоишь и людям, и обстоятельствам, социуму, который окружает вас. И это всегда негативные эмоции в отношении, потому что ты идешь в противостояние. Не всегда ваши цели поддерживают окружающие, бывают даже и родные, но это уже компромисс, взаимодействие. Что принесет ветер перемен в вашу жизнь? Вы находились в ожидании. Была неясная ситуация, которая непонимание, страхи, но проработав, получив знания, открыв, возможно, даже вы получали
прорабатывали, открывали ясновидение, проявляли терпение, обучались, самообучались, что дает вам возможности духовного развития, продвижения, понимания жизненных обстоятельств совсем в ином свете. Новое ваше рождение произошло благодаря вашей проработке, вашей работе, вашим действиям. Но на данный момент, ожидая результата, вы ожидали результата, и вы получаете. Потому что во взаимоотношениях, если до этого ситуация не была ясна во взаимоотношениях с партнером, то и вы прорабатывали себя и ситуацию, это показывает, что до этого, почему вы находились именно тайная жрица. Почему? Потому что предыдущие партнерские взаимоотношения вы балансировали, взаимодействовали с императором. Возможно, это даже были семейные взаимоотношения. Но данный человек разбил вам сердце. Повел себя, сложно вам было. Да, сложно вам было, и разбитое сердце вы пытались балансировать. Но скажу так, что вы разошлись с данным человеком, с предыдущим партнером. И какая бы сложная ситуация ни была, но вы понимаете то, что вам нужно выходить с вашего состояния. Сложности эмоциональные, физические, в реализации. Когда эмоциональный дисбаланс, нет поступления энергии, нет наполнения энергией, которая и дает возможности действовать. А вы находились в эмоциональном дисбалансе в отношении личной жизни. 3 беды на сердце, вас предали, ваши чувства, но ваша-то жизнь, она не должна останавливаться на этом. Как бы сложно вам ни было, но вы встретите в своей жизни партнера нового. Ветер перемен, что принесет с собой. Нового партнера принес уже. Как бы сложно ни было вам после предыдущих взаимоотношений, и вам бы надо восстановиться, исцелиться, отдохнуть, накопить энергию для взаимодействия, проработать себя для того, чтобы иметь положительный результат во взаимоотношениях с новым партнером. Да, но вы будете медленно, но верно, именно взаимодействуя, отстаивая, борясь. Ну, борьба в личной жизни – это нахождение компромисса. И как бы сложно вам ни было, возможно, и времени нет, и обстоятельства не те, и все сложилось как-то, все в один момент. Но вы приобретете ту силу, которая даст вам возможности простроить, работать над этими взаимоотношениями, которые придут, которые принесет ветер перемен с собой в вашу жизнь. Что точно изменится в вашей жизни? По справедливости старший аркан.
А то, что во взаимоотношениях в личной жизни у вас будет изобилие, богатство, и это та стабильность, которую вам было, которую вы желали. Это те мечты и желания, к которым вы стремились, к стабильности, к наполнению, счастью, радости от семьи, поддержки партнера, поддержки родных и близких, изобилия, богатства, прекрасных взаимоотношений. И это результат вашей борьбы, вашей проработки, несмотря на в каком эмоциональном состоянии от предыдущих взаимоотношений вы ни были. Вы исцелили себя, вы исцелили ситуацию в своей жизни, в отношении личной жизни, и вы обрели то, к чему вы стремились. Вы сделали правильный выбор. Вы ушли от зависимостей, потому что вы могли пойти по другому пути. Вы могли уйти в негатив, а вы оставили все то, что было в вашей жизни. Вы и сделали правильный выбор, дальнейшее движение и приобрели прекраснейший результат. Совет от оракула ангелов и предков. Оставайся укоренившимся и приземленным. Дайте волю зверю внутри, удерживая пространство. Баланс эмоциональный, энергетический. Зверю внутри, скажу так, это та сила, которую вы имеете. Те ресурсы, сила духа, сила воли, которые ведут вас к достижению, к реализации, к выходу с негативных ситуаций, с негативных обстоятельств вашей жизни. Ну и оставайся укоренившимся, приземленным. Совет касается материального плана, потому что как бы то ни было, но семья, которую вы обретете, что точно изменится в вашей жизни? То, что у вас будет семья, но вы реализованы, вы самодостаточны, вы работаете над собой в профессиональной сфере, прорабатывая, выходя именно свое эмоциональное состояние. Вы реально понимаете ситуации и обстоятельства, которые и происходят в вашей жизни. Вы не находитесь в иллюзии. Почему и приземленным. Реальное понимание обстоятельств и ситуации. Без иллюзорности восприятия. Третий вариант. Императрица, восьмерка жезлов и солнце. В скором времени, очень-очень скоро в вашу жизнь придет подарок. Хочу сказать, что подарок, но солнце это настолько теплое, светлое, прояснение ситуации возможно, но это наполнит вас, даст вам ощущение счастья, радости и желание жить, действовать. Возможно, вы, как императрица, ресурсная, полна сил, энергии, желаете родить ребенка, увеличить свою семью. И солнце способствует
рождению нового в вашей жизни. Ветер перемен, что принесет с собой? Что точно изменится в вашей жизни? И совет. Какая ситуация? Проанализировав свое прошлое, возможно, эмоционируя, возможно, романтика, эмоции. Но фортуна будет способствовать вам дальнейшему вашему продвижению, проработке, реализации. Медленно, наверное, но вы будете работать на тот новый путь, который вы выберете, тот новый путь, в который вы уйдете, оставив прошлое позади. Как бы сложно ни было, возможно, оставлять то, что было приобретено, накоплено. Или это новые взаимоотношения с королем чаш, потому что вас видит императрица. Но фортуна способствует этому. И вы, ветер перемен, что приносит с собой? Построению новых взаимоотношений. Вы уйдете в это новое, которое придет в вашу жизнь. Вы маг, отшельник, человек умный, мудрый, знающий, императрица, ресурсная, наполненные. И вам предоставляется возможность перехода на новый этап своего развития, на новый этап развития взаимоотношений, деторождения. Вот, возможно, вы и хотите, чтобы в вашей семье это ваша мечта, ваше желание, которая, да, императрица и тут проигрывается, о которой вы печалились до этого. Потому что и там дети, и больше всего, мне кажется, что это самый основной вопрос был для вас. Поэтому ветер перемен принесет с собой то, что вы получите прекрасную возможность забеременеть и в вашей семье появится тот долгожданный, который изменит ваше эмоциональное состояние и осуществит вашу мечту, которую вы очень сильно желаете. И колесо фортуны. Фортуна способствует этому. И высшие силы в том числе дают вам прекрасный шанс выйти с тоски, печали, уныния в отношении «вы императрица». Есть возможность. Поэтому негативные эмоции убирайте, прорабатывайте. Иногда не время. Следует проявить терпение, а не находиться в негативных эмоциях. Но это называется духовное развитие. Когда ты понимаешь эту истину, то ты понимаешь, насколько жизнь
для тебя открывается в новых красках. Для тебя это уже не проблемы, для тебя это уже не печали. Ты понимаешь, что ты должен работать, прорабатывать данную ситуацию, свое эмоциональное состояние, и все лишь зависит только от тебя. Как ты на данный вопрос посмотришь сама. То есть, если ты для себя говоришь о том, что нужно проявить терпение и подождать возможности и шанса родить ребенка, то и твое состояние, ресурсы, энергия, эмоции будут положительными. Что изменится в вашей жизни? А изменятся партнерские взаимоотношения в прекрасную сторону. Вы будете целеустремленно двигаться, выходя возможно, с нищеты духовной, вот тоска, печаль и уныние. Вот я уже говорила о том, что здесь касается вопрос духовного развития. Как вы понимаете данную ситуацию? И здесь мы видим то, что вам нужно проработать именно вопрос духовного развития, своего собственного. Потому что именно это из-за препятствия, ваши ограничения в дальнейшем движении и в простроении взаимоотношений с партнером. Если определенно у вас множество желаний, мечт, радуйтесь жизни, наполняйтесь. Вам будут предоставляться шансы. И благодаря только тому, что вы понимаете истину данного расклада, прорабатывайте и развивайтесь духовно. Есть правило, истина, знания, которые дают мудрость решения одного и того же вопроса, но когда человек духовно развивается, он поступает его как бы решение к данному вопросу один вариант. А человек, который не развивается, это вот тоска, печаль и уныние. Это вот другой вариант решения именно данной ситуации или данного вопроса. И это, как всегда, негатив, потому что вы не получили желаемого в сию минуту. Вот сейчас. Я хочу, я желаю, я не получаю. А проявить терпение, соображений нет. И то, что дороги вы сами себе закрываете, и возможности закрываете, потому что вы ограничиваете своими негативными мыслями, понимание того, что проявить терпение, и все со временем именно простроится во Вселенной, способствуя решению и получению тобой положительного результата. Совет по третьему варианту от оракула ангелов и предков. Окружи себя энергией защиты, наслаждайся успехом и счастьем и жди важную информацию. Важная информация вы получили по данному раскладу. Я уверена, то, что вам нужно духовно развиваться, и вы получите совсем другое видение любой ситуации в вашей жизни. И будете наслаждаться, наслаждайтесь успехом и счастьем, наполняйтесь. Но еще окружи себя энергией защиты. Совет. Ловец снов говорит о том, что возможно, просмотрите свои защиты и дополнительно, если диагностика покажет, то возможно этот вопрос нужно просмотреть и, естественно, окружить себя энергией защиты, защитить себя. Но духовное развитие, знания дадут вам мудрость, и это тоже поспособствует именно в данном вопросе. Спасибо большое, канал Таро Ведущий.
Ветер перемен, что принесет с собой, что точно изменится в вашей жизни? 3 варианта. До встречи!